В общем, история про то, как я ошиблась в своем последнем видосе. Я выпускала свой последний видос, он вышел вчера. И сегодня, когда я решила перечитать пролог своей книги «Серийная легенда о морском королеве», я увидела, что я ошиблась в одном моменте. Я не знаю, что произошло, возможно, какой-то заклин, но в итоге в моем последнем видосе появилась ошибка. В общем, в чем его суть? Я рассказала о том, что в моей книге в подводном мире существует 12 кланов, где проживают русалки, сирены и тритоны. На самом деле, их оказалось не 12, а 8. Собственно, в этом как раз и заключается вся ошибка. Удалять видео я не буду, переснимать я его тоже не буду, поэтому пусть остается так, как есть. Да, я напишу закрепленный комментарий, то, что да, действительно есть ошибка, но пусть будет также и видео. Если хотите ознакомиться с моей книгой, то в моем телеграм-канале есть ссылки, и также в описании видео тоже будут ссылки на мою книгу. Всем пока!